Пане Сергей, вы какие же решения ну, бачите? Время, время сейчас не ждет. Но надо четко объявить людям, какие права и возможности им дадут. А уже, так сказать, баланс полномочий и все прочее, уже, так сказать, законодательную э, сферу, тем более, что Институт законодательства Верховной Рады должен будет еще работать. Этот документ ⁇ это уже действительно. Но нужно четко сказать людям, они боятся... Они боятся Киева, они боятся, так сказать, правительства свободы и батьковщины, они боятся Майдана. И, и, и это же было и в Крыму, между прочим. И это не было не было учтено, потому что я в принципе старался это понимать. Они в Донецке люди боятся, так что мы хотим сделать? Мы хотим опустить их в этот шок, чтобы они начали бояться, так сказать, этих самых. Так что сейчас Вот, а, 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 и ждать пока пока войдут русские войска нужно об, объяснить. Ну, не, извините, это еще не то. Не спешите, это еще не вечер. А, пока еще нет. Вот пока еще есть время, а вот когда, когда, когда будет так, как вы говорите, уже уже будет поздно, уже тогда это все будет не иметь смысла. Значит, нужно объяснить, почему силовикам ничего не пообещали, не, не дали гарантии, не дали инструкции. Поэтому они ведут себя таким образом, потому что они боятся Киева, так сказать, они не, не, не знают, чего ждать. Почему не пообещали людям конкретно, не объяснили людям, что им не нужно бояться Киева, потому что Киев гарантирует им и права, и безопасность, и не будет делать того, чего они боятся. Вот чего нужно сделать. Ну и, наверное, опять же, такие, же и выборные, выборные структуры, с которыми можно работать, и, очевидно, нужно работать. Ну то, что Арсений Петрович приехал в Донецк, встретился там, провел там несколько часов, выступил, да, послышал, услышал речь Рената Леонидовича, по, по которой совершенно нельзя было понять э, ничего конкретного, какая его позиция, но его позиция вчера объявлена. Он просто четко распорядился, чтобы штат СКМ не участвовал ни в каких формах политической активности, ни за, ни против, так сказать, только ходил на работу и занимал полный нейтралитет. Так чего мы ждем?